окунуться туда. Который снимает другую сторону. Вот. Хочется туда окунуться. Я даже если пройти подальше, мы сейчас пройдемся подальше. Вот это с нашей стороны. Давайте мы прогуляемся подальше, посмотрим. Смотрите, мы пошли подальше. Вот вы, если вы здесь находились, это совершенно другое состояние, которое есть. Вот ощущение полной свободы, какого-то полного, как сказать, вот именно с точки зрения, вот если рассматривать эту ситуацию, что где-то в городе увидели, все знают прекрасный город Санкт-Петербург, или вот приедем сюда.